Всем привет, Андрей, это Моторс. У нас сегодня Volkswagen Touareg, 3-литровый дизель, мотор БКС. Обратился к нам с посторонним шумом из двигателя и горел у него чек. Провели диагностику, и сейчас Руслан Викарев, который ремонтирует эту машину, расскажет, что там произошло и что мы будем делать. Двигатель плохо развивал обороты, то есть тяга, компьютер показал рассинхронизацию, углы разбежались, значит, цепи под замену, и во время разбора, то есть обнаружилось, что в левой голове вихревая заслонка вышла из строя. То есть здесь под замену также коллектор левой головы, замена цепей. Все в масле здесь. Вот. Замена цепей. Также замена шайб под форсунками. Ну и будет работать дальше. Ну, как видите, для того, чтобы поменять цепи на этом автомобиле, вот он у нас вывешен, необходимо вынуть двигатель вместе с коробкой. Сейчас коробку будем отделять, снимать турбину, снимать коллектора, потом снимать крышку, вот, менять цепи, ну и дальше уже смотреть, что там еще, возможно, еще что-нибудь обнаружим. То есть достаточно непростой, специфический процесс. Продолжение истории с Таурегом. Вот мы отделили двигатель от коробки. И сейчас видим наглядно все проблемы. Что тут у нас, Руслан, расскажи. Обломан привод вихревой заслонки. Здесь полностью он вообще вывалился. Вот, а клиент привод вот аналогичный вот этому. Вот, здесь нормальный, в правой голове, в левой. Вот, клиент просит устранить течь масла. То есть течь масла получается вот, из-за обломанной вихревой заслонки. Здесь получается, для того, чтобы устранить, нужно менять полностью коллектор. Пускной коллектор, да, левый ГБЦ. Вот. Коллектор на эту машину стоит как крыло от самолета. Так, и что мы еще обнаружили с турбиной? У нас проблемы. В турбине у нас получается люфт крыльчат. Если брать, то вот она со стуком. Недопустимый люфт. И сама крыльчатка. Она уже истерлась. Да, в плохом состоянии. То есть турбина — это в ремонт, здесь как минимум замена картриджа. Ну вот, пока так. Меняем шайбы под форсунками, прокладки клапанных крышек. И вот уже стоит замененный ГРМ. Вот. Все новое, все красивое. Коллектор тоже будем менять.